Всем привет, дорогие друзья, с вами как обычно Васёкук и добро пожаловать на мой канал. Ребята, я купил сегодня себе крутую алмазную мотыгу и прямо сейчас пойду на огородик, посажу там пшеничку, морковочку и все вот это вот остальное, значит... Не понял. О, все понял. Понял. Это что такое? А что здесь вообще происходит? Что с моим огородом, ребята? Это кто наделал? Кто это сделал-то? Кто насрал на мой огород-то? Что вообще такое-то? Кто наделал? Житель! Это ты наделал? Если это ты наделал, тебе хана! О, шо? Васёк, какой огород? Ты шо? Я вообще, ты шо, какой огород? Я никогда на огороды не сру. Да, точно. А кто тогда? А кто? Вот кто, если не ты? Вот... Ты здесь был, ты по-любому все видел. Давай признавайся, кто это сделал. А, это сделал компот. Да-да-да. Понятно. Компот, говоришь? Ну все, ребят, ему хана этому компоту. Ему просто сейчас хана. Компот, открывай, я просто тебе выломаю дверь. Короче, ты говнюк такой, зачем ты насрал на мой огород? Да как ты мог такое подумать, чтобы я срал где-то? Как ты не срал? В смысле ты не срал? А житель все видел. Жители видели, так что иди, быстро давай, убирай на огороде, иначе тебе хана. Я тебе сейчас вообще возьму этой мотыгой, блин, заколочу, закопаю под землю и все, и ты тут прям сдохнешь сейчас и все. Вот же житель, тварь носатая, ух, я ему покажу. И вообще, я великий компот, я сру где захочу, а ты лох. A few moments later. Ах ты ж кусок говна носатый, я тебе щайбала набил. Я щас тебе эту морковку в жопу запхаю, что аж срать не сможешь. Ха-ха, лох, сдох как лох, потому что лох. А ты что смотришь, тварь такая, пиздуй отсюда нахуй пока цел. О, не-не-не, все компот, ладно, хорошо, я тебя не трогаю и вообще, все, я пойду спрячусь домой и никуда вылазить не буду, ребят, какой-то компот он злой, все, я пошел, короче, домой, все, лягу спать, вон целого жителя грохнул, он вообще какой-то говнюк непонятный, странный, ой, а теперь жители компота грохнул. Ну ладно, не важно, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, с вами был, как обычно, Васёкук, всем удачи, всем пока. Раньше здесь был мат.